Моє вітання всім, хто в цей час разом з нами працює телерадіокомпанія СТЕП. Міська оперативна нарада після пасхальних свят розпочалась із сумної звістки, яку сповістив міський голова. Пішов із життя наш жовтоводець, лікар першої кваліфікаційної категорії, ортопед, травматолог, щоглив Олександр Вікторович 1950 року народження. Олександр Вікторович був висококваліфікованим фахівцем зі стажем роботи 39 років. Мав безліч почесних грамот був нагороджений відзнакою Атлічник здрава Пам'ять Олександра Вікторовича Щоголова, жовтоводська громада, присутня на оперативній нараді, вшанувала хвилиною мовчання. Криміногенна ситуація в жовтих Водах за минулий тиждень в цілому була стабільною. Жовтоводським міським відділом міліції було зареєстровано 180 заяв і повідомлень різноманітного характеру про здійснені правопорушення, з яких 36 фактів мали ознаки кримінальних. Було зареєстровано 15 краж, сім розкрита, сім машині 7 розкрити. 7 К сожалению, значит, пять фактов э, телесных э, повреждений, легкость тяжести все раскрыты. 4 факта изъятия наркотических средств. 2 э, грабежа было на текущей неделе. Один грабеж раскрыт. Один грабеж не раскрыт. Его заявили вчера. только. И, к сожалению, сам факт был 10 числа, только вчера заявили. Пришли к нам сообщили, поэтому тут есть трудности теперь. И, к сожалению, у нас в праздничный день, 12 числа, конечно, было ДТП со смертельным исходом на трассе, по направлению как Кровой Рог. Вот, но э, в двух словах могу сказать, что машина сбила велосипедиста, ехали в попутном направлении. Вот, э -э -э дальше обстоятельства не могу вам рассказать, потому что мы занимались охраной места происшествия, на место происшествия выехали и представители областного управления милиции, они занимались сбором материалом и они сейчас проводят расследование. Сейчас пошла опять волна, звонят гражданам и говорят там ваш сын, ваша дочь задержана в милиции или где-то там задержана, для решения вопросов перечислите деньги туда-то, туда-то. Вот. Ну, я понимаю, родители, конечно, сразу же, не думая, бегут, главное, чтобы ребенка своего вытянуть. Вот. В итоге у нас таких 7 фактов, только за вчерашний день было 4 звонка. Один звонок, там, где люди все-таки перечислили деньги. Три звонка, спасибо, молодцы, люди перезвонили в милицию, уточнили, нету таких фактов, но мы зарегистрировали их просто для дальнейшего разбирательства. То есть, можно сказать, три попытки мошенничества, кроме этого, еще были. И так каждый день. Поэтому я обращаюсь к жителям Желтых Вод, к гражданам, при поступлении таких звонков, перезванивайте нам, поверьте, никто не звонит вам домой и не будет требовать от вас денег, от действующих сотрудников милиции. Это все факты, это все мошенничество. Спеціалізована медико-санітарна частина відпрацювала, незважаючи на святкові вихідні дні в спокійному режимі. Не було звернень із травмами. Кількість респіраторних захворювань зменшилась у порівнянні з попереднім періодом. А стаціонари були заповнені десь на 70%. Травмірованих не було, ну зато укушених животними собачками було двоє за неділю Троє у нас зараз п'ять чоловік получають антиребічською. терапию. Спасибо большое Восточно-горно-обогатительному комбинату, которые нам приобрели 300 литров солярки, на которой работает дистопливо, на которой работает наша неотложка. Ну, если видите, у нас в неделю уходит 103 литра, то это понятно, что нам всего на 3 недели работы. Но будем надеяться, что у нас хоть какое-то финансирование будет, и мы немного купим еще. по ФАМ-универсалу вопросы возникали у нас по ребенку с фенилкетонурией. Значит, растаможка уже прошла, но пока еще нет Кружена это лічебне питання, пока на Дніпропетровськ не одкружено. Ми отслеживаем каждый день. звоним, як тільки буде получено Дніпропетровська. Ми сразу його отримаємо і передадимо больным дітям. Медико-санітарна частина закінчує перший етап оптимізації. З 21 квітня у жовтих водах вже буде закрито туберкульозне відділення. Планируем на днях вывести больных в диспансер э, Кривого Рога, а те, которые, в общем-то, не тяжелая форма, будут лечиться амбулаторно. И будет закрыт хоспис, это 5 э, коек туберкулезных и 10 э, терапевтических. То есть в основном э, занимается служба ТРДЦ, ну, в общем, территориального центра, э, будут, кто уедет домой, а некоторых будут оформлять в дома престарелых. И э, будут у нас совмещенные отделения общего терапевтического профиля, хирургического профиля, и вот только одна загвоздка с акушерской гинекологическим. То есть объединение отделения это не только что они переезжают в одно здание э, неврология в терапевтические, но это у нас было три заведующих, они были у нас заведующие на 60 койк освобожденные, они получали просто процент за заведование. Сейчас у нас будут оставаться по одному заведующему, одной старшей медсестре, одной буфетчице, ну и сокращение будет персонала и медицинских сестер, и на младшего персонала. Э, Проблема вот с гинекологией, которая должна была переехать в раздельное отделение, но первый этаж требует средств для того, чтобы его адаптировать, нужно оборудовать операционную, нужно оборудовать буфетную комиссия по оптимизации работает они дали нам предварительные первые расчеты ну, расчеты наш конечно немножко обескуражили потому что мы так дорого ремонты за свой счет никогда не делали они написали практически 240 тысяч для того чтобы ремонтировать только первый этаж. поэтому вот это отделение пока объединение у нас задерживается. Вот. И по второму этапу закрытия мы планируем закрытие корпусов. Самые дорогие, считали, какие у нас самые дорогие корпуса по электроэнергии и отоплению. Это у нас поликлиника номер два, которая у нас и заполнена. Там буквально только семейная медицина, зубопротезные кабинеты, туберкулезный. Вот. Мы планируем туберкулезный комитет вывести в старое здание туберкулезного отделения, провести сейчас там дезинфекцию. и 4 половину заполнить только и к отопительному сезону ту половину обрезать. А здесь оставить 4 кабинета, лаборатории и кабинеты врачей. Детского аптезиатра перевести в туберкулезные, в терапевтический корпус мы нашли там две палаты, куда можно будет с отдельным входом, куда их можно будет вывести, потому что здесь кабинеты должны быть только ограничены и должен быть отдельный вход и выход. И э, семейную медицину, и МСЭК, э, семейную медицину терапевтическую тоже там, где ФТО. Э, ну, нужно будет сделать ремонт кабинетов, перевести. А зубопротезный и МСЭК в поликлинику номер один. Поэтому, освободил полностью это здание, оно одно из самых дорогих. Получается, что за год они, оно почти 800 тысяч у нас э, стоит, э, в зависимости от того даже, что оно заполнено было не полностью. И э, планируем тоже закрытие гинекологическое полностью отделение. Ну, правда, рассматривается два варианта, потому что э, самое дорогое еще у нас здание это родильное отделение, которое у нас за год вот порядка миллиона двести идет на комуслуги, и там занят только один этаж. И если не будет средств для переезда гинекологии туда, то оговаривать вопрос будем в области для того, чтобы перевести временно родильное отделение на первый этаж гинекологического корпуса. Ну, это, конечно, нежелательно было, потому что здание не совсем соответствует. Но если финансирования никакого не будет, возможно, придется идти на такие меры. Будем думать. Обещал Кришин, что сегодня должен быть в облдержадминистрации. администрации. Есть еще другие мысли в этом направлении. Я думаю, мы сократимся. Ну, конечно, нам на, на ту сумму, что было оговорено, на 18 миллионов, ну, очень тяжело будет выйти. Но ну, а я еще раз повторяю, 16 числа, если ничего не отменится, значит, нас ждут в Верховной Раде. Якщо нічого не поміняється, ну і будемо працювати далі з областю по виділення Ну, На медицину у нас так, проблема велика з деньгами. Підприємство Жовтоводський водоканал Дор відпрацювало минулий тиждень у штатному режимі. Якість питної води відповідала нормативним вимогам. Водозабезпечення та водовідведення всіх категорій абонентів було здійснено у повному обсязі. Саме такое це задовженість по електроенергії і ті. заходы, которые, как говорится, пытается осуществлять Энерго по ограничению электроснабжения. Значит, задолженность на первое, но четвертое, 3 миллиона 660 тысяч. К сожалению, из государственного бюджета не проходят платежи по постановлению Кабинета Министра номер 20 по зачету за потребленные энергоносители. И на сегодняшний день державный бюджет нашему предприятию задолжал сумму 2 миллиона 100 тысяч. Действительно, есть очень большая проблема прохождения платежей, в частности, по 20 постанове. Действительно, сказать, такая, такая тяжелая ситуация и на водоканале, значит, и в тепловых сетях, и по ЖРО. И в связи с этим, что значит, есть задолженность, скажем так, водоканала перед энергетиками, в конце недели в частности, сказать, пришла телефонограмма о том, что сказать, полностью водоканал будет отвлечен от электроэнергии. Ну, совместными усилиями, скажем так, собирали комиссию по чрезвычайным ситуациям, направили письма в области везде. Ну, с совместными усилиями пока остановили этот процесс. Но сегодня, я думаю, отправим письма в область в связи со сложившейся ситуацией. Письма подготовлены. Но тут не сколько вина водоканала, а сколько, в принципе, проблема непрохождения платежей на уровне государства. Добігає кінця навчальний 2014-2015 рік, що є особливим завершальним роком для випускників у навчальних закладах міста. Цього року вперше в 11-ти класників державна підсумкова атестація з української мови та літератури буде проходити у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Ця подія станеться 24 квітня, тобто це вже на слідучому тижні у п'ятницю. І я хочу сказати, що в нашому місті створено два пункти тестування: це будуть дві школи середня загальної третя школа і восьма школа. В ці дні ці школи не будуть працювати по звичайному режиму, а потім будуть відпрацьовувати у вигляді інтенсифікації свої навчальні заняття. А також я хочу нагадати випускникам і їхнім батькам, що для того, щоб Пройти зовнішнє незалежне оцінювання необхідно мати пакет документів. Ну, По-перше, на персональних сторінках у кожного випускника розміщена значить, інформація про той пункт тестування, де він буде його проходити. Тобто це не відділ освіти визначає, в якому закладі буде випускник, а конкретно Дніпропетровський регіональний центр якості освіти. Також необхідно з собою мати запрошення, мати обов'язково сертифікат, який роздруковує випускник особисто з власної сторінки, і мати з собою паспорт. Одинадцятикласникам та їх батькам необхідно пам'ятати, у разі, якщо запрошення або сертифікат було загублено, випускникові необхідно особисто до 20 квітня звернутися до Дніпропетровського регіонального центру якості освіти, де буде видано дублікат. Адже без відповідних документів буде неможливо пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Якщо випускник не погоджується або якісь є сумніви з тими результатами, до речі, буде оцінювати. По 12-бальній системі він може подати апеляційну заяву і йому повинні обов'язково надати можливість переглянути всю роботу, тобто випускник може її оскаржити. Але ще раз хочу нагадати: це необхідно зробити в п'ятиденний термін. Із письмовим зверненням до міського голови звернулись керівники шкіл міста, яке оприлюднив директор Жовтоводського ліцею Володимир Добровольський. Ми керівники шкіл. Висловлюючи підтримку начальнику відділу освіти, виконком Жортовоцької міської ради Лєвіні Любов Васильівні, шановний Василь Віняміничу, просимо вас неупереджено та об'єктивно розглянути наше прохання дати можливість Лєвіні виконати свої посадові обов'язки на займаній посаді на благо нашого міста та держави в тісній співпраці з міською громадою і міською владою. Беручи до уваги колективне звернення директорів шкіл, міський голова пообіцяв зустрітися з начальником відділу освіти Любов'ю Левіною для обговорення даного питання і прийняття остаточного рішення. Музика. Із жовтня поточного року Жовтоводська розподільча електромережа. Має можливість поставок електроенергії. Згідно ліцензії, компанія має намір продавати електроенергію всім користувачам, що підключені до її розподільчої мережі. Електроенергія принадлежала ДТК Обленерго. середині марта наша компанія отримала ліцензію на поставку електроенергії. У зв'язку з цим. Мы э, есть намерение нашей компании с октября месяца продавать электроэнергию всем потребителям, которые подключены непосредственно к нашим сетям. То есть до октября, э, до октября месяца у нас есть время нашей компании с потребителями заключить договора на поставку электроэнергии. Перезаключение договора не влечет за собой ни повышения тарифов, мы на тарифы не влияем. Мы можем только повлиять на качество электроэнергии, которую мы до вас э, как бы будем поставлять. Вот, и за нее, естественно, отвечать. Да, и есть в городе в электрических сетях слабые места. Вы все видите, какую работу по реконструкции компания уже привела за последние 10 лет. Обновила сети наружные и так далее. Ну, Единственное слабое места это домовые сети, которые, как бы сказать, электроэнергию особо не доводят в нужном качестве до конечного потребителя. Ну, если нам некоторые планы все как, как бы удастся, то наша компания готова реконструировать данные сети и, естественно, гарантировать качество электроэнергии. Ну, вы видели новое ТП. То есть деньги, которые мы сейчас используем, они приходят у нас в плане передачи от ДТЭК. Что не всегда вовремя и, естественно, с задержками и не в полном объеме. То есть если мы сейчас будем поставщиками, естественно, деньги будут непосредственно наши и, естественно, будут вкладываться. Непосредственно в нашій сети. в принципі поки дві компанії між собою не договоряться естественно, з нашим присутствием, значит, поки ніяких там заключень і приключення не есть Тобто определимся, потім офіційно, или я, або мой зам, значить, проінформують ситуацію свої підсумки щодо минулого тижня в місті надав наприкінці оперативної наради міський голова Василь Тарасенко. Предыдущая неделя, а точнее почти две недели, наверное, показали наши слабые места. Значит, у нас с вами в городе более 74 домов потекли крыши. У меня на приеме было много людей по этому вопросу. Значит, в ПЖРО на горячую линию были звонки. Проблема очень большая. Значит, ну, и погодные условия были непростые. Если обычный дождь идет, обычно у нас там есть определенная группа крыш, которая течет. Значит, погодные условия были не очень, скажем так, легкие. Даже выходя с подъезда, можно было обнаружить тот рубероид, рубемас, чем крыта крыша, которая срывалась с крови и бросала на землю. Сейчас, в принципе... Занимаемся этим вопросом, как можно в ближайшее время будет отремонтировать наши крыши. И вот в частности у меня на приеме были люди, значит, задаются вопрос, то есть мы готовы сами за свои деньги взять, отремонтировать крышу, но чтобы нам возместились затраты. Но на сегодняшний день пожирок, с великому сожалению, может возместить только 10%. При переходе на 869-ю постанову, значит, что я думаю, в ближайшее время будет, значит, тогда пожирок сможет 100% фиксировать затраты и 100% возвращать значит, деньги или сделать взаимозачет, точнее, денег по квартплате. Я думаю, что где-то до, до конца месяца это мой вопрос приземлим. Что касается, значит, города, нам удалось за, скажем так, за два с половиной дня, потому что шли дожди, планировали вывоз мусора, э, смета листвы в городе, значит, с понедельника, но к великому сожалению приступили только в среду, где-то после обеда, когда закончились дожди. Ну, за два с половиной дня немножко успели вывести листвы из города. Спасибо большое значит, шахте «Восток Руди», которая нам дала свой автомобиль для вывоза мусора. Мы будем просить еще на несколько дней, чтобы нам предоставили данный автомобиль, потому что не все из города вывезли. Но на сегодняшний день у нас большая, перед нами, которая стоит задача, это вывоз мусора, значит, склад То есть, я думаю, за 4 дня, вот эти вот, включающие даже, наверное, субботу, посмотрим, как нам будут позволять погодные условия, мы должны полностью навести порядок на кладбище. И сегодня была оперативка, была поставлена задача, значит, руководителю ритуальных Послух о том, чтобы значит, сделать воду на территории кладбища. Потому что в частности в субботу я был, там смотрел и обращались и жители города о том, что, скажем так, воды пока на территории, по крайней мере, Водобудского кладбища не было. То есть за сегодня-за завтра сказать, нужно это все дело устранить и сделать. Прошли праздничные дни, Пасха. Значит, народ у нас активно отдыхал значит, в районе детского парка, на водоеме жарили шашлыки. В принципе, людей было много, погода позволяла. Но э, то, что я просил, значит, жителей города убирать после себя, некоторые честно, добросовестно поубирали, но многие, где, скажем так, э, отдыхали, там и оставили кучу мусора. Дай Бог, чтобы сказать, хватило нам возможности финансовые приобретать Топливо постараемся до майских праздников полностью очистить весь город, и улицы города, и внутри домовые территории, где у нас есть возле площадок твердых бытовых отходов, есть у нас кучи со сметом. Постараемся к майским праздникам полностью убрать. Ну и еще раз просьба к жителям города, все-таки давайте не мусорить, давайте... Смотри за порядком в місті. як повідомив міський голова 17 квітня у жовтих водах. Планується провести прибирання території міста поблизу водоміща біля дитячого парку та на території самого парку, де буде задіяна молодь міста. Крім того, 25 квітня буде проведено загальноміський суботник, щоб підготувати та зробити наше місто охайнішим до травневих свят. На поки що це всі новини, що ми підготували для вас. Мы говоримо об'єктивно про актуальне. Залишайтесь с нами, чтобы бути в курсі останніх подій. На все добре!